Давайте уже наконец разберемся с этой аускультацией сердца, раз и навсегда. Привет, я Паша, а это мой кардиоблог. Давайте послушаем, как звучит сердце в норме. В норме мы всегда услышим два тона. Первый систолический и второй диастолический. Первый возникает из-за закрытия митрального и трехстворчатого клапанов, а второй возникает из-за закрытия аортального и клапана легочной артерии. В следующем видео мы послушаем звук стеноза аортального клапана. Поддержи это видео лайком и не забудь сохранить. А еще больше полезного про кардиологию смотри в моем инстаграме, в шапке профиля.